Так, всех приветствую. Сегодня у нас 15 мая. Не прошло и года, наконец-то пришел генератор на мой поджопный Opel Vectra A. Генератор, напомню, должен быть 90 амперным. Вот так. Вот он такой вот. Вот он у нас генератор. Напомню, что во время производства Вектры на нее ставилось различное множество генераторов фирмы Bosch и фирмы Delco Remy различного ампеража. Вот, соответственно, они были различного исполнения. О, ничего себе, тут даже живность кое-какая имеется. Ништяк. Вот, и, соответственно, каждый генератор имел свое буквенное обозначение. Вот здесь оно такое вот, LZ. Я что-то такого буквенного обозначения в каталоге не нашел. Короче, что сейчас по плану? Весь генератор я, наверное, не смогу разобрать. Ибо у меня нету такого ключа. Так. Да. У меня, скорее всего, нет такого ключа рожкового поднял. Вот. Поэтому... Ладно, в общем, сейчас в процессе будет все понятно. Что разберется, что не разберется. Но судя по сорванным шлицам здесь, на винтах, здесь уже его вскрывали. Позырим, посмотрим. Тем более у меня он какой помощник. Работаем. And one by one, your pale fingers started to move. And I touched your face, and all life was erased. You smiled like an angel. We've been slaves to this love from the moments we touched and keep. Так, по счастливой случайности у меня оказался ключ, подходящий под гайку шкива. Удалось мне его открутить, застопорив, соответственно, крыльчатку. Вот, засунул отвертку сюда. Вот, и, в принципе, без проблем все открутилось, несмотря на то, что видок был такой не очень презентабельный. И сейчас продолжаем разборку. Здесь я щетки уже снял. Вот они у нас в таком состоянии. В принципе, не сказать, что прям критичный износ такой сильный у них. Вот, но в любом случае менять будем. Так. Тут вот можно наблюдать коллектор. Вот здесь контактную пластинку. В общем, разбираем далее. Сейчас разобрал генератор окончательно. Ну, практически весь разобрал. Но застопорился на одном моменте. Вот, а момент следующий. Сейчас покажу. Не могу я вытащить ротор. Вот из этой крышки передней. Не могу вытащить его. В
как он вытаскивается, тоже мне не ясно вообще. Есть люфт здесь небольшой, люфтит. То есть, ну, подшипник там определенно не очень хорошо. Вот. Сейчас посмотрел по схеме. Подшипник закрывается крышкой с внутренней стороны и прикручен он, соответственно, двумя винтами, пластинка, которая держит подшипник. Вот. Как открутить эту пластинку, если отсюда ротор не вынимается, я вот вообще не пойму. Либо его выбивать нужно, что скорее всего, потому что здесь его больше ничего по сути не держит. Хотя здесь вот есть втулка, я не знаю, может быть она упирается в подшипник, и ее нужно сначала вынуть как-то. Вот, и, блин, в общем, я пока в раздумьях, как это все сделать лучше. В общем, работаем. Все, раскидал, в общем, я генератор. Снял подшипники. Этот подшипник, который стоял на валу ротора, соответственно, снимал вот этим съемником. Одолжил у знакомого, за что ему огромное спасибо. Без проблем снялся. Артикул на всякий случай. Вот он. Работает. Штука хорошая, в общем. Почистил немножко. Кольца токосъемные. Износ, конечно, у них знатный здесь. Прям, блин, наверное, миллиметр целый. По подшипникам шумят. Этот подшипник передний фирма Крафт стоял. Этот хороший японский НСК. И тот, и другой, по сути, оба шумели и шумят. Как откручивал вот пластинку вот эту вот, которая здесь была. Отдельная эпопея. Отвертки у меня нет плоской дома. Уже начинаю подумать, что, блин, пора бы, наверное, все-таки дома инструмент иметь. А то постоянно в машине вожу его, а он теперь у меня в гараже тусит, так как Аструс собираю. Ну, не суть. В общем, пришлось подручными средствами обходиться. Пробовал вот этими уголками. Вот. Пробовал даже открывашкой откручивать. Не получилось. Пассатижами пробовал. Вот. В общем, по итогу открутил вот этой вот штукой, креплением петли дверной. Предварительно все обстукав, обчистив. И потом немножко, когда один винт открутил, он открутился в принципе легко, вот, уже крышку вот эту вот я немножко сдвинул ключом рожковым, и все, и как бы все пошло. Второй открутился легко тоже. Так, здесь, соответственно, место под подшипник вычистил как смог, здесь тоже. Но это все нужно будет взять с собой на работу, возьму завтра. Все это пропшикаю, прочищу еще. Поставим мы здесь щеточки новые, поменяем. Вот. Уже забыл, где вот эта херовина стояла. Она у нас на валу ротора стояла. Вот здесь получается. Да. Она у меня получается вместе
Ну да. Все, понял. Главное теперь не забыть. Да, и еще момент, когда смотрел на заднюю крышку. Ой. Здесь вот есть отверстия. И они похожи, что под другой диодный мост идут. То есть, как я уже сказал, несколько вариантов генераторов ставилось. И есть генераторы, на которых на диодном мосту выход идет сюда на возбуждение. Вот здесь фишка такая торчит. А в этом же случае я так понимаю, что здесь возбуждение идет вот сюда, на эту клемму. Подсаживается. Это конденсатор. Фирма Беру. Германия. Оригинал. Он по сути нужен для того, чтобы гасить электромагнитные помехи. И зачастую в объявлениях продаются генераторы без него. Вот. Ну, мне как бы повезло. Приобрел с ним. Все, сейчас, соответственно, это все нужно будет собрать. Ну и, собственно, все. Так, что еще я хотел сказать-то? Ну, это я все завтра возьму с собой. Здесь еще нужно будет изнутри. Хочу наждачкой пройтись, потому что этот генератор, он, походу, лежал очень долго. Очень долго лежал. Потому что здесь подшипники были окислы. Там тоже зеленая клемма зеленью отдает. Завтра возьму, хочу все это прочистить наждачкой, почистить. Ну и потом уже все собрать обратно. Так. Вроде бы все сказал, что хотел. Да, вот сюда на возбуждение нужно будет купить клемму круглую, потому что у меня там под плоскую клемму вот такую вот клемму надо будет взять, купить завтра как раз там магазин у нас радиодеталей недалеко, возьму, куплю. Так, ну и, собственно, все как бы. Сборка. Следующий этап. Да, еще ротор сам тоже хочу наждачкой немножко шлифануть, ржавчину, вот эти рыжики все убрать. Ну, мало ли, не знаю. Будет лучше, не будет лучше, посмотрим, поживем, увидим, как говорится. Собирать завтра, скорее всего, буду частично на работе, частично здесь уже дома. Когда приду, буду уже дома дособирать. Ну все. Итак, в общем, подготовил я генератор к сборке. Все более или менее почистил. Ну так, по минимуму, скажем так, основные посадочные места прочистил. Вот. Здесь, соответственно, тоже все
шкурочкой наждачечкой прошел. От коррозии такой явный. Прям очистил. Вот, тут тоже обмоточку немножко прошел. Сейчас вот хоть немножко блестит. И здесь клемму тоже зашкурил. Подшипники старые лежат здесь. Хорошо, что их не выкинул, потому что те подшипники, которые первоначально заказал, не подошли. Взял с запасом клеммы на возбуждение, на провод возбуждения. Вот. Взял, короче, получается, прокладочку такую на вентиляцию картера, оригинальную, приводной ремешок Донгил корейский. Вот эта труба тоже моя. Она потом у нас появится, я надеюсь, в роликах. Так, это вот щетки. Они, слава богу, подходят. С ними все нормально. Это отечественный производитель. Так, герметик взял резьбовой на всякий случай. И, соответственно, помпу Метелли. Это у нас Италия, по-моему. То ли Италия, то ли Испания, уже не помню точно. Италия это у нас. Артикул все видели, если что, заказывайте. В принципе, изделия достойные, качественные. Вот, а подшипник я заказал Коя. Один Коя, другой Начи. И они, короче, подшипник Начи, короче, он так и не был отправлен. По итогу я отказался, перезаказал другой. Передний, по-моему, подшипник не подошел по размеру. Я его на возврат отправил, даже не распаковывал. В общем, такие вот дела. Все это, блин, задерживается. Без машины, по-моему, вообще некомфортно. Просто ужас как. Поэтому ничего не остается, как терпеть и ходить пешком. Приехал таки подшипник. Это у нас задний. Артикул такой. Сейчас будем ставить. Все почищено. Готово к установке. Осталось дождаться переднего подшипника и, соответственно, собирать. Задняя крышка установлена. Ротор на месте. Поменял щетки с таблеткой вместе. Подшипник установлен новый. Теперь ждем еще один подшипник и собираем все окончательно. Слава богу, сегодня же приехал второй подшипник. Прям очень-очень я этому рад. Артикул вот. Вроде бы японский подшипник, но по факту сделан в Польше. Даже на самом подшипнике можно наблюдать, что он сделан в Польше. Уже практически весь я его запрессовал. От руки прям туда, до такого вот уровня он зашел. Сейчас будем ставить старый подшипник на него сверху и потихонечку буду его туда забивать.
Так, собрал генератор. Шкив сейчас наживлен. Сейчас вот так вот прикинул. Плюс-минус, что их плоскости крепления со старым были плюс-минус одинаково. В одной плоскости лежали, и в принципе шкивы очень даже на одной оси, в принципе, получается. Очень на это похоже. В крайнем случае, я думаю, можно будет попробовать убрать пластинку, которая идет под крыльчаткой вот этой вот. Все, подшипнички крутятся, все отлично. Пробуем ставить, сейчас прикидываем ремень, что да как, а там уже будем решать, стоит вообще что-то мутить с изменением положения крыльчатки. Так, сейчас посадил на нижнее крепление генератор. Сейчас посмотрим по проводам, что у нас здесь получается. Так, провод массы сюда прикручивается, то есть плюсовой. Так, там у нас провод возбуждения, он у нас идет вот сюда. По длине его хватает, клемма у меня есть, обжимника, правда, нет. Ладно, как-нибудь обожмем. Клемма есть, слава богу. Так, ну и все. Ну, это массовый провод. Ну, соответственно, кронштейн вот сюда вот так вот у нас приляпывается. Вот, чпонькс. Все замечательно. Так. Таким вот образом ремешок на одной оси. Подозреваю, что он не того размера, что надо. Поэтому пришлось немножко попотеть, чтобы его водрузить. Вот. Но в принципе все реально. Сейчас нужно снять обратно все, закрутить шкив, и можно будет ставить. В общем, по итогу выглядит все вот таким вот образом. Здесь затянул, подходящие провода подтянуты. И это все дело, натяжку я давал, не поверите, черенком от лопаты. Вставлял сюда лопату, вот так. Вот, и она у меня стояла, натягивала. А я тут пока фиксировал, крутил, блин, вот этим вот делом, блин, ключей нет. Сегодня после работы поздно пришел, поэтому не взял инструмент. А ключа такого дома нет. Нижний болт у меня закручен не очень хорошо. Пассатижами я его как смог закрутил. Крутить очень неудобно. Здесь тяга рулевая мешает. Сейчас накину, в общем, патрубок впускной. А завтра постараюсь встать пораньше и поставить аккумулятор и попробовать запустить. Посмотрим.
все поставлено, запущено. И вроде бы даже как и работает. Зарядку не проверял, нечем. Этот провод я фиг знает уже откуда он идет. Не знаю, посмотрим потом. Ладно. Лампочка зарядки не горит. Колесо качается. Да, тут, конечно, болты у меня не затянуты. Желательно было, конечно, затянуть и подтянуть. Пока работает. Машина стояла недели 2,5, наверное, и завелась вообще без проблем с первого раза. Решил побаловать машинку, купил такую вот вонялку. Кому надо, вот артикул. Забрал некоторые запчасти. И поменял аккумулятор. Поставил бошевский, тот, который у меня на Астре стоял, потому что тот уже у меня тоже разряженный в хлам. Поэтому решил его поставить, чтобы подзарядился немножко. Генератор работает, все заряжает, проверил. Проверял как, так как у меня мультиметра нет с собой, просто взял клемму, скинул с аккумулятора, и мотор работал нормально. Вот. Как-то так.